Тайна леса. Приятного просмотра. Девочки, скорее идите сюда, девчонки. Это наш пенек, с него все видно. Где? А где остальные? Я не знаю, я думала, они с тобой. Как со мной? Динка! Алекс! Господи, ребята, вот вы где. Я уж испугалась, что вас потеряла. О, ты пришел, Алекс! Господи, я тоже испугалась, что я тебя потеряла. Я нашел пруд. Идемте все туда. Скорее, пойдем. Тира, за мной! Тира! Я опять, пожалуй, лягу спать. Это же не озеро, а канава. Скорее, пойдемте к пруду. Наконец мы сможем попить. Да-да, я согласна. Я ужасно хочу пить. А вдруг туда какие-то собаки писали? Тупой. Ты совсем ненормальный. Ты как хочешь, а я хочу помыться. Ну, конечно мы же, я этого туда не делала. Мы уже кучу времени торчим, я хочу помыться. Ой, я тоже не прочь была Девочки, помыться. вообще-то вы кошки. Почему вы не вылизываетесь? Дурак! Это только в мультиках. Ай, это было больно. Так тебе надо. Пойдем скорее. Я прыгаю бомбочкой. Но ты уверена, Тира? Да, не волнуйся. Ву! Тира, подожди! Да ты плавать не... Я, в отличие от некоторых, умею плавать, как видишь. Воу, как тут круто, но холодновато, пожалуй. Если кошки должны вылизываться, то собаки должны уметь плавать, да, Алекс? Ой, теперь мне вся шерсть промокла и в ледяной воде. Ну и что? Смотри, я вон тигр, как-то нормально. А ты вообще пес. А почему ты такой маленький, типа? Заткнись и сохни. А, может, еще изваляешься в грязи, ты ж песик. А песики всегда любят, как свиньи, изваляться в грязи. Не все, только не чихуахуа. Ну ты же не чихуахуа. Ну и что? Когда меня это останавливает? Все. Я поднимаюсь наверх. Ой, какой ты чистый, Алекс. Я это не заставишь, я не пойду мыть. За мной. Стой! Стой, а где Снежинка, Снежка, как там ее? Ах, ты не умеешь даже выучить имена наших подруг. Я новичок, я тут недавно. Динка и Мурка. Блин, ты меня испачкал. Разве ее зовут не Брюле? Какой брюлет, а о чем? Не голодный. Пойдем. Бомбочка номер 2. Вуху! Утопла. О, ты утопила Алекса. Молодец, Тира. Спасибо, Мурка. Алекс, скорее, давай, выходи оттуда. Ах, выбирайся как-нибудь сам. Стой, ты куда? Я не пойду больше мыться. Алекс, ты в порядке? Алекс, очнись. Алекс. Продолжение следует. Спасибо за просмотр.